Я просто ну мне получится бокс, ну, вот, Я говорю, ну и как тебе там? Он говорит, ты знаешь, несложно, просто приезжаешь и первого встречного тут и старец. Ну вот, я говорю, зачем? Он говорит, ну, чтобы себя на районе круто поставить. То есть на самом деле на районе себя поставили круто с самого начала. В том плане, что даже самое... Это мерзавцы, которые находятся у руководства страны, и что происходит. Вот. Они прекрасно знали, что за нами не стоит ничей заказ. Они знали, что «Зеркало недели» — это газета авторской журналистики. Вот, с самого начала у нас штат предусматривал пять человек, они были за водилами. Остальное — это должна была быть газета, дальше газета «Новое русское слово» «Нью-Йорк» эту газету первый раз тогда, когда пришли пять первых компьютеров. Э, вот, все, четыре. Что а четыре, да? Даже четыре. Вот. Мы поняли, что эта газета состоит из объявлений о адвокатах, об умирании, о рождении, о продаже и ворованных российских материалов. Вот. Собственно говоря, там даже дальше сделать нечего потому что это делать дальше из, собственно, ворованных там, материалов из литературки, известий, собеседников собеседники, комсомолки и так далее. Вот. И газета предусматривала 32 полосы формата А2. Как вот. мы выходили достаточно долго, а потом перешли на 24 и после кризиса нырнули в 16 полос формата А2. На каждой полосе у нас э, всегда в ущерб иллюстрировании идет практически 32 тысячи знаков с пробелами. Вот. То есть такая густая история. Вот. Но а, как мы вышли из ситуации? А, в то время а, у меня был опыт общения с информационщиками, самыми опытными украинскими информационщиками, которые в качестве стрингеров работали на ДПА, Ассоциатив Пресс, Ройтерс, вообще BBC. Я сама была а, наравне с тем, что я работала в Киевские ведомости и Киевский виснет, еще до создания зеркала недели. Я три года работала на агентство Франс-Пресс. Вот. Я должна была закрывать абсолютно все, от раздела Черноморского входа и вывода э, ядерного оружия до э, Белого братства, до каких-то... Э, э, системных проблем на Чернобыле, Чернобыльская Чернобыльской станции и так далее, и так далее. Все это должна была я закрывать одна. Вот. И, собственно говоря, я очень была дружна с этим журналистским информационным пулом, а когда ты, собственно говоря, ведешь все абсолютно темы в стране, у тебя это переплавливается, очевидно, в какое-то видение просто уже и тебе хочется чего-то большего. Плюс где-то с середины второго срока Кучмы у нас начала постепенно проникать цензура. Вот начал формироваться олигархат олигархат, ну, за счет перераспределения собственности. А, в этот момент они начали создавать свои средства массовой информации, они никогда не были прибыльными от каналов до газет, однако в то же время они служили средством подхалимажа по отношению к власти для того, чтобы за счет этого подхалимажа по отношению к чувствительному критике президенту можно было решать свои программы, свои приватизационные моменты, заводы за копейки там и так далее, списание долгов, в общем, прочие прочие вещи, просто лояльности в средствах массовой информации к президенту. И, соответственно, люди, которые работали в этих средствах массовой информации, они не могли выражать свою точку зрения в тех изданиях, где они непосредственно работали. Или информационщики, которые работали в жанре информации, и которые их уже переросли, эти жанры, но вместе с тем они не уходили с этой работы, потому что это были достаточно доходные были места, вот. но им хотелось самовыразиться. И они все это делали на страницах «Зеркала недели». И тогда «Зеркало недели» сформировалось как газета приходящих авторов. И более того, я вам скажу, это газета не просто приходящих авторов, а авторов, которые понимают адресность аудитории «Зеркало недели», и они считают это для себя возможностью донести свою точку зрения. Мы стараемся в большинстве случаев, чтобы это было по возможности конструктивная точка зрения. Не просто написать, как все плохо, да, вот, но и предложить, что нужно сделать для того, чтобы вот эти материалы мы особенно примечаем. Материалы настроены, направлены на системные изменения. Техническая справка. На 32 полосы формат А2 у нас было 4 полосы. Остальные, остальные это были люди, которые просто реализовывали зеркальные. Большого формата, коллеги, я говорил. Большого формата. Формат А2. Да, мировой формат. а форматы, 2, 2, ну, основная, основная. Не А3, а А2. Это 2-3. Формат А2 2 А3? Вот и, собственно говоря, эта традиция сохранилась а, по сей день. А, вот у нас в основном авторы, а, вот у нас все играющие тренеры, все за отделом а, у нас пишущие журналисты. А, вот. но, а, конечно, заполняются страницы Зеркала недели а, теми журналистами, теми экспертами, теми, в общем, как бы депутатами, в общем, но Политологами крайне редко. Политологи это сезонные рабочие, их всегда нанимают и они всегда отрабатывают исключительно ту точку зрения, которая им платят. А вот, политологов у нас очень мало бывает. Вот, тем более у нас у каждого журналиста, у самого голови уже по институту за, за эти годы. Вот, и, собственно говоря, вот так вот мы существуем, вот так мы существуем по сей день. Зарплаты у нас чрезвычайно низкие. У нас заклады были привязаны к доллару курсу 8, и тогда они считались, в общем, очень символическими. Вот, а с тех пор мы их не изменили. То есть зеркало недели – это возможность а, самореализации. Дело в том, что кто-то может и многие самореализовываются на блогах в фейсбуках. Вот, это выбор нормально, абсолютно каждый понимают, собственно говоря, какой Путин выбирает для того, чтобы самовырезаться, для того, чтобы ознакомить общественность со, своими, со своей точки зрения. Вот. Но дело в том, что с какими-то системными вещами люди в основном приходят в зеркало недели, потому что они знают, что эти материалы про счет президент сделают выжимку премьер-министру, профильные темы обязательно ознакомятся в субботу каждый профильный министр вообще. То есть это такая вот как бы переписка зачастую интеллектуальной среды с, с политикумом. Вот, собственно говоря, что это, что это такое. Вот. У нас есть некоторые табу в зеркале недели. Например, мы никогда не размещаем в разделе Власть рекламу без плашки на правах рекламы. Вот, и поэтому мы не конкурентоспособны во время предвыборной кампании. Предвыборная кампания, когда в общем как бы 99% средств массовой информации ставят пиар-тексты без плашки соответственной. Вот, но кому нужно нести туда, где есть плашка. Вот, то есть мы на выборах никогда не зарабатываем. Есть несколько людей, которым мы не предоставляем слово в зеркале недели из э, ощущения брезгливости. Например, Андрей невозможно. это человек разорвавший абсолютно осознанно нашу страну на две части в 2004 году но свое время была его статья огромная причем но с плашкой э, политическая реклама но это было очень давно да. это было лет 15 назад да. это было еще до да. того преступления которое он совершил по отношению в общем к украине